Азовское море. Выезд с Илькой. Илюша начал ходить. А ну-ка, бабушка, подпой Илюхе. Давай. Давай, давай. Привет. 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 Что такое? Давай, Илюша и папа. Да. Иди у нас. Опа. Иля, где мама? Иля. Мама, где мама? Где мама? Мама где? Ты с мамой, да? Ты с мамой, да? Не надо снимать косыночку. Тебе так нехорошо. А смотри, как ты на себя смотришь, взрослый. Какой ты был плаксик, да? Ай, ты плаксик, а? О, ну все. Да. А ну пока фото съехать на фото. Так, кто не допил кофе, я выливаю. Не надо. Допью. Хозяин на софте. Давай, наверх. Наверх. Давай. Ой-ой-ой, что это за мальчик бежит, а? Что это за мальчик бежит, а? За ручку держи. Слез. Илья! Илья! Иля. Где мама? Посмотри, где мама? Залезть хочет тебе. Откуда? А. О, вот это пошла уже запись, ребята.
Залазь выше. Анка, давай вот это отправим сам себе режиссер. Что они на него напишут? Выше, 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 выше. Папа, смотри. Выше, выше, выше. Слазь. Сползай. Я цифровая, а не И поворот. Поворот. Давай, руку. Там сам слазит. Оба. Yes. Вот я вам расскажу. Так вот. Ага, высоко. Родной. Это ты знаешь, сильно круто. Давай. Машина хорошо, крыша пружинит. Ну давай вместе. Ну, это не так делать. Нет, это же ногами видно. Иля, ну. Иля. Илька. Мама, я сейчас тебя орехом кину. Или камень. Так, а тут ногами. Серега батарейка мигает. Да? Ну пусть, а ну, Анта. Yes. Советский Союз. Иди к папе. Мы ходим кругами. Прошла гроза, и вот какая радуга. Ага, у меня мальчик. Только не здесь гроза, Видишь, у меня мальчик. Видно ж, да, Сережа? Конечно. Класс. Этот мальчик, он бегом, бегом, бегом. Да. Не шуми. Он что от берега вам? А со стороны моря, интересно, оно в море вот так, да? Классно. А вон... Уже смазывается. Вот тучи прям, вот, глянь, на глазах прям закрывают. О, класс. Иля, потоки воды прям видно. Да, ложечку Илюша, да. А куда же он в воду пойдет? Не сипай. Не сипай. На ложечку, скажи, на. Солнце опускается ниже, уже лучи достают сюда и уже все, теряется радуга. О, да, скажи. Не да, скажи. Да. На, скажи, на ложечку. Дал подержать и хватит. Ложечку. Баклажан сняли. На воде он плавал. Видишь?
Далеко. Не приблизит? Баран-баран. Пуц, где мама? Баран-баран. Пуц, а где мама? Где мама? Ой, ой, такой такой. Баран-баран. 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 Али. Али, давайся, баран-баран. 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 Ай, ой, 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 Иля, больно. Илька. Баран-баран. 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 Где мама? Где Неся мама? Где мама? Посмотри. Илька! Ил! Иля, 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 Иля. Баран-баран. Иля. Мальчик. Мальчик. Иля. Баран-баран. Быц. Баран-баран. Бум. Пятый день дождя на Азовском море. Море исчезает. Оголяются косы. Но это не пугает папу Илью. Все выпили? Да, уже я готова. Я тебя оставлю просто. Это там уже ничего не осталось. Мама, что это такое? Лед? Лед, что ли, да? Где? Ну, Нет, это отмель, там земля. отмель. Отмель. А вот так уже ушла. Вперед, тетя. Какую же воду? Что? Илюш? Если будет электричество, мы придем к вам кроссовки сушить. Хорошо.
Да. Спина и нога. Ля, где папа? Где папа? Пальчиком покажи. Он увлекся бутылкой. Все. Одевай. Колготки снять. А, хорошо. Опа. Иди сюда, я тебя заправлю нормально. Теперь люлечку повели. Ой, я боюсь. Вдвоем. Нет, мы не съедем, она Опа. А посади его на бабу Ягу. Смотри, какой мужик. Посади его на бабу Ягу. А туда садить некуда. Да на шею. Плохая баба Яга. Держись. Ты приступгенка на вас. Как-то на одну минуту. Где Гена уже залез. А, А ты? скажи, а я на маму залез. Иля. Ты съезжаешь? Сейчас. Бых, дых, дудрж. Ну что? Да можно, мам. Его можно. Первый раз не жарко. Нет? Что? А мы с Илей играемся возле домика. Помаши папе, где папа? У вас видеокамера есть? А, Иля махает. А где? Где? Покажи пальчиком. Где девочка? Где девочка? Где девочка? Ой, Ой, умный девочка, какой. сейчас, смотри. Ты с ней любишь играться, да? Иля. Ты любишь... Иля, где папа? А папа, тебе на стул? Все, нет стула. Стул улетел. Иля. Иля, а что ты плачешь? Ты с Похлопай в девочкой. ладошки лучше. Похлопай в ладошки. О, видишь? Мальчик. Давай. Обезьяну. Обезьяну снимите. Назад побежали. Ой, ты что? Ника, осторожно, я хоть мало. Ох, как красиво. И белье летает. Помаши папе. Где папа? Иля. Где папа? Иля. Помаши папе ручкой. Дед. Помаши мне. Папа. А покажи мне. Покажи Помаши. Давай попрыгаем, потанцуем, да? Илюша, покажите бабе.
Иля. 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 Илья, где папа? Иля. Ты купаешься на море, да? Все, выходим, да? Мы уже час купаемся. Выходи, ножку подымай. Подымай ножку. Ну давай выйдем на рельс. Подымай ножку. Давай на ножку. Все, сушимся. Хорошо? Нет, не Иля. Не ай. Все, пока хватит. Нет. Иля хочет купаться опять. Еще В день накануне, в день отъезда, мама с мальчиком, Илона с детками купается. Илюша плачет, не хочет уезжать. Доли, это Илика любимый пекинес. Ой, да. Дайте мне Долик. пойдем погладим. Ой, Иля плачет. А ну Иля сейчас как собачка. Обиженный тот, кому не дают купаться. Сынок, вот ты смотришь на себя в возрасте, какой ты видишь, был плаксивый, да? Ой, такой. Скажи, я посмотри, просто люблю купаться, вода собака. холодная. Глянь, какая собака, сын. Собачка. Посмотри. Как лапа твоя, да? Как лапа собачка. Да. Сколько вы будете брать, я Иля, Да не, вы что за 50? Я 19 километров сюда. о, Ботничка, библиотека. Уехала Валя. будешь Иля помнить. Когда-нибудь приедем к дяде в гости. Пузик ты маленький. Пузик, Дядя напишет твой портрет. пузик ты маленький. Кулек улетел. Сейчас даю. Вот Да? у него Что? игра. Ай, кидаешь ты. Все. Эй, Дяде подай, кулечек испортишь. подай, дай кулечек. Ох ты какой. Я помаши папе. Не зеленый, те, которые красные. Ой, папа, ручка папе помаши. Вот столько мальчишек. Одни мальчишки. Мальчишки. Тебя снимают. Видишь? Пойдешь Потом. Вспомните, как вы были. Приедем к Ане в гости.